сначала удивило точно так же и нас, точно так же, как и всю общественность, дерзость совершения этого преступления. И мотив мы не понимали, потому что особо денежных средств никаких при себе у нее не было. Она возвращалась с работы. Вот. Потом уже при проведении определенных мероприятий мы установили данное лицо, приняли меры к его задержанию и уже впоследствии мы уже даже до, до экспертизы уже все родственники и соседи и знакомые, которые знают этого человека, они сообщили о его болезни. Были достаточно большие следы волочения, вот, достаточно огромный камень был, которым он наносил повреждения, пока она пыталась защищаться. Поэтому я хочу сказать, что вопросы еще есть, и вопросы эти все не сняты. И мы, безусловно, ждем конкретных выводов окончательных экспертов. Потому что вы понимаете, лица, которые могут быть действительно невменяемы, у них они, безусловно, обладают очень серьезной значительной силой.